Эта машина предназначена для оказания экстремистической помощи и укомплектована всем необходимым оборудованием. Для оказания всей возможной помощи есть современный дефибриллятор, вот, современный электрокардиограф, шприц-дозатор, шина для мобилизации шейного отдела позвоночника, для мобилизации конечностей всего тела, кислородные аппараты портативные переносные, электроотсосы, холодильник для привозки вакцины крови. носилки, современные носилки, которых можно больного как из дому забрать. Это как коляска так и стационара. Удобные сиденья, удобное очень яркое освещение все необходимые медикаменты для оказания экстренной медицинской помощи. Это действительно так. Вот. Есть кардиограф, который передает старшему кардиологу, который может оказать помощь в расшифровке электрокардиограммы. Есть интубационные наборы, есть ларинг-маски для восстановления проходимости дыхательных путей.